Че, бои между крабом и раком? А где вторая лапа? По твой ботинок без сюда, блядь. Опять, слушай, ну это прямо вообще. Раздавишь же сейчас. Ну две ноги ставь приставные. Кусочка. Ну хоть в камешек. Ну. Да, вместе ломанет. Давай, давай, ведите его туда. А ракушку только не забудь. Я выкину. Надо вон тенек ночь. Не надо сейчас. Давай, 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 Тенек он давай, туда давай, будет давай. сбегать. Не надо, сейчас он сам. Пусть сейчас вот поближе, монета. Лапы расставил. Подожди, дай я открою. Где ракушка? Ты же снимаешь, да? Ну и что? Куда ракушку дели? Давай, самое интересное. Вон, ну видит, короче. Он уже заебался. Давай, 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 давай. Бегом. Давай, ты уже близко, на полпути. Сейчас он помрет от солнечного удара. Давай, давай, давай.